Здесь это образ жизни. Красиво. И все приходят посмотреть. Это шоу. Извините, а серферы здесь часто появляются? Да, каждый день. Каждый день? Правда, каждый день. Первыми. Как рассветет, они здесь. Мы называем их «Рассветный патруль». А вы пришли посмотреть на серферов? Я прихожу не только ради серферов, но и для того, чтобы погладить собак. Здесь всегда выгуливают собак. Отличное место для знакомства с людьми и собаками. Как странно. Ну да, мне кажется, какой-то серфер катается с собакой. Видите? Там с ним собака? Да. Невероятно, здесь катаются на волне с собаками? Да, постоянно. Правда? Да. Есть даже соревнования для собак-серферов. Вот как. Да. Невероятно. Но зачем? Почему бы и нет? Почему бы и нет? Вот он собирается выйти на пляж. Хочу взглянуть. Извините, пойду посмотреть. Пока. Приятного путешествия. Спасибо. Приятно было поболтать. Бай-бай. Извините. Вот он. И собака. Собака, похоже, довольна. Хвостом машет. Добрый день. Можете подойти? О, собака. Привет. Привет. Это невероятно. Серфить со своей собакой здорово. Удивительно, никогда не видел такого. Да? Мне повезло, у меня такая чудесная собака, я занимаюсь серфингом. Да? А почему вместе с собакой? Люблю заниматься серфингом. И я люблю свою собаку. А серфинг — это то, чем мы можем заниматься вместе. И, судя по всему, ей это тоже нравится. Мы отлично проводим время, и ей не хочется уходить. Она всегда готова заняться серфингом. Да, выглядит довольной. Но чем она занята сейчас? Когда выходим на берег, ей нравится играть на пляже и рыть ямы в песке. Хорошее упражнение для мышц. Она становится сильнее и мускулистее. Полезно для серфинга. Ты молодец, Рози! А сложно было научить ее кататься на доске? Как это было? На самом деле довольно просто. Она всегда наблюдала, как мои дети катаются на доске с веслом. Естественно, ей хотелось присоединиться к семье. И она запрыгнула на доску. А когда я принес доску на пляж, она сделала то же самое и сразу же нашла равновесие. Все вышло естественно. Она начала ловить волны, и это потрясающе. Как раз об этом хотел спросить. Это не лишает вас равновесия на доске? Иногда бывает не просто сохранить равновесие, но у нее хорошее чутье. Часто она видит, как я начинаю ловить волну. Она сидит ближе к центру доски. И как только мы ловим волну, перемещается вперед. И это помогает мне хорошо держаться на волне. Она наслаждается волной в удобном положении на носу доски. Понятно, она тоже занимается серфингом. А что ей нравится больше всего в этих занятиях? Мне кажется, больше всего ей хочется разделить этот момент со мной, когда мы вместе на воде. И в это время она по-настоящему счастлива. Большое спасибо, мне очень понравилось. Даже серфингом захотелось заняться. Спасибо вам. Мне повезло, у меня есть такая собака. Я ее так люблю. Вы снова туда? Да, поймаем еще несколько волн. Ну-ка, Рози, пойдем. Давай. Потрясающе. Просто потрясающе. Я в восторге. Бай-бай.
часто забывают, что Сан-Франциско находится в самом сердце благословенного региона. Море, простор, природа. Здесь есть все, и даже мосты здесь стали легендой. Возвращаясь в город, видишь его величественный мост «Золотые ворота». Символ Сан-Франциско. Чистые линии, исключительная конструкция 30-х годов и, прежде всего, ярко-оранжевый цвет, особенно заметный во время частых туманов. Лучший контраст с синевой моря и неба и зеленью холмов. Этот цвет также символизирует энергию, целеустремленность и процветание. Но с этим великолепным и шумным мостом связано кое-что мрачноватое. Этот мост – одно из тех мест в мире, где чаще всего совершаются самоубийства. С момента его постройки здесь случилось около 1600 самоубийств. Но счет ведут по найденным телам, потому что под мостом очень много течений. И это серьезная проблема. Город даже пытается установить здесь сети, чтобы ловить людей, которые прыгают с моста. Да, это необходимо. Есть также телефоны. Видите? Нужно просто нажать. Сюда можно обратиться за помощью. То есть вы можете в последний момент, в последнюю минуту, прямо перед прыжком, позвонить на горячую линию, в службу спасения, которая сделает все возможное, чтобы удержать вас от прыжка. И есть табличка, на которой написано, что последствия прыжка с этого моста фатальны и трагичны. There is hope. Надежда есть. В Сан-Франциско каждая прогулка индивидуальна. В каждом районе своя энергия, своя атмосфера. Район хиппи с винтажными магазинами. Совсем не похож на Чайна-таун. Есть даунтаун с высокими зданиями, но темноватыми улицами. И есть район испанской миссии с разрисованными стенами. Я прекрасно понимаю, для того, чтобы понять Сан-Франциско, мало просто прогуляться по улицам и пройтись по магазинам. Нужно общаться с жителями города. И для этого есть очень удобное место. Вот этот Барт. Городская электричка. Немного напоминает парижскую. Думал, здесь будет хоть немного больше солнца. Обычно, да. Обычно? Обычно в Калифорнии солнечно. Но здесь нужно быть готовым к любой погоде. Никогда не знаешь, что может случиться. Это эмоциональный, чуткий город, где царят радость и волнение. И бывает грустно, но как только выходит солнце, Сан-Франциско становится самым красивым городом в мире. А как бы вы описали душу сегодняшнего Сан-Франциско? Сан-Франциско имеет долгую историю альтернативных культур. Он всегда был местом, где зарождались и с распростертыми объятиями встречались новые тенденции и течения. Например, было поколение битников и хиппи, лето любви, были активисты разных течений, а сегодня есть Силиконовая долина, которая смотрит в завтрашний день. Сан-Франциско возник благодаря золотой лихорадке. Люди приезжали сюда, чтобы осуществить свою мечту. Она все еще жива. Не так много городов, где готовы принимать и развивать новые яркие идеи. Это очень свободный город. Это очень интересно. Представляю. Но конкретно, что все это означает в обычной жизни?
В обычной жизни здесь любят общаться с другими людьми, разговаривать, слушать друг друга. Для Сан-Франциско нет ничего слишком экстравагантного и эксцентричного. Экстравагантность — часть нас самих. Здесь все открыты и доброжелательны. Но действительно ли этот город в Соединенных Штатах так уникален и кардинально отличается от остальной страны? По-моему, это лучший город Соединенных Штатов. Это очень живой, веселый и культурный город. Когда понимаешь, что Сан-Франциско тебя завлек, слишком поздно. Здесь все не так, как в других местах. Итак, церковь с песнопениями, такими не очень католическими. Ну-ка, посмотрим. Добрый день. Добрый день. Можно войти? Да, конечно. Привет. Ах да, что-то невероятное. Что ж, неплохо. Вообще-то сейчас время мессы, но прихожане на роликах. Это настоящий храм с витражами, простором и эхом. И здесь катаются на роликах. Сегодня у нас день рождения, и мы аплодируем Тане. Пошумите в честь Тани. Привет! Как дела? Неплохо. Это как? Круто. У вас необычная техника. Спасибо. Но почему такая странная? Может, потому что колеса не работают. Вот и бегаю. Что вы делаете? Катаюсь задом наперед. Но зачем? Почему бы и нет? А это забавно. Попытаюсь найти священника этой церкви. Кажется, он за алтарем. Hello, можно с вами поговорить? Церковь 8 колес. Конечно, вы священник? Ну, в своем роде. Я священник. Отец и крестный отец этого места. Вот как. Но не Бог? Нет. Я бы не заходил так далеко. И все это создали вы? Да-да, мы с семьей и друзьями оживляем это место уже 10 лет. Это почти моя религия. Мой Роллинг Джон. Да? Да. Это такая религия? Нет, не религия. Роллинг Джон. Это большая разница. Ясно. Роллинг Джон. Вот оно что. Простите, пожалуйста, но что за божество этот Роллинг? Роллинг Джон? Бог здесь ни при чем. Это нечто, что мы славим, но только ногами. Ты можешь приобщиться к этому, катаясь на роликах. Как только встанешь на них под эту музыку. Да, вот это мы называем Роллинг Джон. Это та самая позитивная энергия, которая заставляет тебя вибрировать и которую все ищут. А что думают религиозные власти? Законно ли это? По-моему, для того и существует церковь. Цель церкви — объединять людей, чтобы они общались, радовались и праздновали. Не моя вина, что у церкви здесь были проблемы, и она продала здание. Но я обязуюсь уважать это место и не продавать алкоголь и сигареты. Взгляните на них. Ну разве не радость?
Готовы спеть? Я вас не слышу. Пошумите, друзья. Вот они, местные жители, на роликах. И это счастье. В этом преимущество Сан-Франциско. А если вам вдруг захочется подышать свежим воздухом после хорошей вечеринки, то рядом обширные леса. Здесь совсем иная атмосфера. Огромные деревья до 100 метров высотой. Самые высокие деревья в мире. Похоже на волшебный лес. Уникальная атмосфера. Я чувствую себя совсем маленьким. Эти деревья называют редвуд. Долгое время они поставляли древесину для домов Сан-Франциско. А на лесозаготовках использовали вишенка на торте. Поезд. Поезд с паровозом. Смотрите, какой красивый. Даже машинист великолепен. Hello! Мне нравится. Все на виду. Весь механизм. Все большие поршни. И кроме того, если говорить о паровозах, мы представляем их с большими колесами. Здесь больших колес нет. Они небольшие. Большие колеса требуются, когда нужна скорость. А чтобы добывать древесину в лесу, нужна не скорость, а большая мощность. Маленькое колесо — мощность, большое колесо — скорость. Вот так. Он великолепен. Можно сесть? Да, садитесь. Теперь это поезд для прогулок. Настоящий лесной поезд. Ваш локомотив великолепен. Ясное дело. Но вы еще не видели, как он работает в полную силу. Здесь самый пологий участок пути. Будет большой подъем? Да, да. Поехали! Неужели эта машина может проехать по всему лесу? С этим локомотивом мы можем добраться в любое место леса и в любых условиях. Но чтобы ехать по лесу, нужны пути. Прокладывают главную магистраль в самую глубь леса, а потом добавляют временные рельсы, чтобы поезд мог доставить древесину в любую точку магистрали. Это и правда великолепный поезд. Очень красивый. Этот локомотив и лесной пейзаж. Деревья невероятные, очень-очень высокие. И особая атмосфера. Есть даже бензопила. Она наготове. Выручит, если какое-то дерево помешает. Это быстро. Мне нравится разделять эти впечатления с семьей. Здесь так красиво и тихо. А тебе что нравится? Мне нравится смотреть на паровозный пар. А что вы скажете об этих деревьях? Они великолепны. Вершин не видно.
Чувствуешь себя как в волшебном лесу. Правда, есть в этом что-то волшебное, колдовское. Зачарованный лес. И город, который очаровывает. Сан-Франциско — особый момент, особый опыт. В мире не так много городов, подобных ему. Город, который вызывает в вас желание. Желание попробовать новое. Полностью стать тем, кто вы есть. Решиться на приключения. Отсюда вам не вернуться прежними. Из Сан-Франциско.